Начнем мы, наверное, с митингов в Москве, но не с самих митингов, а с того, что власть не может поверить, что люди выходят на эти митинги добровольно против пенсионной реформы. Ну, там не только против пенсионной реформа была, конечно, как повод. Ну, в общем, люди выходят добровольно, и власти считают, Совет Федерации считает, что на митинге их согнал ужасный Facebook, который подсовывает бедным несчастным россиянам Навального. Совет Федерации заявляет, что Google и Facebook участвуют в войне против России. Давайте посмотрим это видео. У нас ведь проблема с ними тоже не антимонопольная, а по контенту. И надо понимать, что Google, Facebook, в Twitter и так далее, это не платформы, где какие-то нехорошие люди просто за деньги размещают незаконный контент. Они участники войны. Есть простой пример. Если вы зарегистрируете, значит, я это много раз проверял, у нас много конференций, мы там регулярно открываем Twitter-аккаунт. Пустой, абсолютно нулевый Twitter-аккаунт для конференции. Немедленно начинают прилетать в почту рекомендации, что почитать согласно нашим интересам. На этом аккаунте, у которого нет последователей и нет никаких интересов. Естественно, это Навальный и разные наезды. То есть там исключительно либеральная повестка лезет в эти рекомендованные. Они на самом деле являются идеологическим оружием Соединенных Штатов. Это надо понимать. Прибыль там на самом деле является вторичной. Более того, большинство из них, мы говорим сейчас о Гугле, ну, точнее, его холдинге YouTube. Но на самом деле у нас тут оперирует огромное количество социальных сетей, да? Там Twitter, Facebook, Instagram, YouTube. Там, конечно, большие деньги. И у американцев, условно говоря, разведка, а Google это разведка, она должна всегда на самообеспечении, на подножном корму существовать. Она же сама же и зарабатывает. Ну, там, ЦРУ на наркотиках, а эти на информации. ЦРУ зарабатывает на наркотиках, а эти на информации. Это, наверное, ЦРУ, видимо, возила 400 килограммов кокса из Аргентины в посольстве Соединенных Штатов Америки, при помощи посольства Соединенных Штатов Америки и при помощи Екатеринбургской епархии США разворовывала деньги, выделенные на патронный завод. А также, видимо, в Бельгии нашли еще, я уж не помню, сколько там, 200 тонн, 200 килограммов кокаина с наклейкой не «Единой России», а консервативной, наверное, партии Соединенных Штатов Америки и подписью лично Дональда Трампа. Это вот тот мир, в котором они живут. Они реально считают, что социальные сети, это, как Путин сказал, вот как интернет был создан ЦРУ, так он и развивается. Да? И вот они реально считают, что и социальные сети – это тайное оружие, призванное захватить Россию и выпить нефть-матушку. То, что там Facebook сегодня, по-моему, Facebook сегодня заявил, да, что они вычислили сеть из 300 тысяч ботов пророссийских, естественно, да, то, что там действует Ольгина, то, что банят, сейчас пошла новая атака гигантская, забанили, по-моему, вообще всех проукраинских блогеров, и Айдера Муждабаева, и Роман Цымбалюк, там, и Мирослав Гай, и Тверского там забанили, и я уж не помню сейчас кого, и Борислав Береза уже забанен, и Скрипина, по-моему, забанили, да, и это, конечно, все действует в США. Вот сегодня Павел Климкин выступал на форуме ЕС, говорил как раз о том, что Россия использует как раз вот эти все баны именно как информационную войну, и именно со своей стороны, и абсолютно с ним согласен, это надо, вот как раз-то это надо очень четко понимать, да, что деньги туда вливаются гигантские, и я вот это прочувствовал совсем недавно, не далее как пару дней на себе.